Литературные костры памяти Марины Цветаевой зажигаются в эти дни по всему миру. Накануне дня рождения поэтессы ее стихи звучат в разных уголках планеты. В Новосибирске тоже появился костер, только виртуальный. Наталья Цопина побывала там. Мне нравится, что «Вы больны не мной». Это определенным образом затрагивает и какие-то личные истории, личный опыт. Поэзия Марины Ивановны находит отклик в душе каждого, уверена певица Анна Булычева. С Новосибирским домом Цветаевой связана уже несколько лет. На литературный костер пришла впервые, жалеет, что не попала на премьеру. Тогда зажигали живой огонь. Сегодня виртуальный. Организаторы шутят. Это дань научному прогрессу. В этом году решили поэкспериментировать и сделать на сцене, то есть с имитацией костра, с привлечением больших чтецов, поэтов, концертную программу решили устроить. Желающих много, всех объединяет любовь к поэзии, а поэзия Марины Цветаевой объединяет континенты. Украина, Германия, Австралия. Почти 30 лет в разных уголках планеты загораются литературные костры памяти Марины Цветаевой. Единственный пока не охваченный континент – Антарктида. Ирина Никифорова бывала на таких мероприятиях во многих городах. Говорит, без мистики не обходится нигде. Вот и в Новосибирске вспоминает, в прошлом году обещали дождь со снегом, но перед самым началом мероприятия неожиданно появилось солнце. Костер затушили, публика не расходилась. И тут актриса Галина Алехина, которая до этого категорически отказывалась выступать, начала читать стихи. Есть счастливцы и счастливицы. И вот когда она закончила это стихотворение, публика поняла – конец. Солнце ушло за тучу, подул холодный ветер, все разошлись, костер закончился. В следующем году костер снова будет живой. Зажгут его в литературной беседке, которую планируют возвести. Мы будем писать грант вместе с парком, и плюс еще аллея сказок будет тоже задействована, вот как в Вашингтоне. Парк становится литературным. И каждый год, а я уверена, что эта традиция в Новосибирске будет продолжаться, будет загораться Цветаевский костер. Наталья Цопина, Александр Егоров. Новости ОТС.